Мироська, что делаешь? Ты же достали бы меня, да? А? Ну пойдем в номер. Что, не хочешь в номер? Сейчас едем в алкогольный магазин, который не в Аджмане. Здесь их очень мало, в Шардже вообще нету. Мы, кстати, вообще даже в магазинах не видели алкоголь, поэтому он здесь, наверное, один. И сейчас мы едем туда. Возьмем вас с собой. Ну, остановили мы, можно сказать, посреди дороги и сказали, здесь типа алкомаркет. Ну, в общем, идем смотреть. Но здесь уже выглядит как какая-то стройка, типа. Но... Здесь же, правильно? Ну, наверное. Идем, в общем. О, идем, в общем, посмотрим, что там. Ну, вообще, вроде бы, как бы, да. Только оплата наличными. Пойдем посмотрим, что там. О, жарко, конечно, очень. Ну, посмотрим, в общем. Сейчас переключу камеру, покажу вам. В общем, мы туда сходили, накупили на 200 дирхам себе бутылок в подарок. Ну, не себе, в подарок больше. В общем, там нельзя снимать, но цены очень приятные. И московские, и дьюти-фри, как бы. Цены вообще классные. Вот. Сейчас мы поедем в отель. Положим эти сумки, потому что мы что-то разгулялись, бутылок 6, наверное, или 7 взяли. Вот. И, в общем, поехали мы, в общем, в отель. Ну, здесь недорого, такси 10 дирхам, 180 рублей, но, конечно, 3 минуты ехать, но ладно, ничего страшного. Мы поехали. Мы сейчас в Центр Пойнт заехали, здесь недалеко от нашего отеля, и здесь детский магазин. Пойдем посмотрим, что здесь есть. Цены, в общем, так визуально приятные. Мы сходили в Центр Пойнт, оставили там 200 дирхам. Накупили Мироське шматья в основном себе. И здесь, оказывается, есть сейчас русский магазин. Где-то тут сейчас. Вот тут вроде. В который мы не зашли. Там вот набережная. Сегодня у нас крайний день. Рано-рано утром мы вылетаем. Сейчас съездили, ну, у нас сегодня тоже довольно насыщенный день. Мы съездили в алкомаркет. Очень, кстати, прикольное место. По сравнению с тем, что здесь нигде ничего нет, не продается алкогольного, там сколько хочешь его. Я надеюсь, что меня слышно. Купили Мироське, себе я купила сумочку, немножко подарочков. И сейчас пойдем покушаем, покатаемся на этих гидриках. И будем собирать уже дальше чемодан. Езжай туда вперед, что-то. Да? Нет, я боюсь. Мирось, маши ручкой, дочек. Мирось. Скажи до свидания, море, мы к тебе еще приедем, да?
Какие волны. Ой, как круто нас носит на волнах. Ножками, буль-буль-буль-буль, вперед ножками. Ножками давай, буль-буль-буль-буль-буль. Ножками не будешь? Посмотри, камера, дочка. Привет! Скажи, папа, привет!